Украины по славому и участник чемпионата Украины по мотодрагу. Сейчас посмотрим, тестовый заезд будет интересно. Себе, не Просто так уехать. Мотоцикл. Мотоцикл, наверное, 600-ка. Правая дорожка победила, обратите внимание, здесь внутри моргает, когда побеждает какая дорожка. Итак, у нас времена. Вот у нас проехала 15,4. Мотоцикл приехал 14,2. В контексте 1,6 двигатель, по-моему, 100% один из сил. Теховский мотор очень крутится высоко, по-моему, там до 85-9 тысяч Вообще навороченный мотор в отопке, который в свое время рвал Всех-всех на драге Сейчас 15,4 хорошее время В прошлый раз он ехал по-моему 15 вольт Сереж 15,4 вот. Ты сейчас еще попробуешь там. парке тоже с правой стороны фонда сидит Люпилов, чемпион Украины по славому. И по левой дорожке неоднократный участник Драга, призер, по-моему, в Федерской области. Приехали к нам сегодня поучиться. тренироваться, кайфануть. Я подержу машинку. Давай, давай, чуть-чуть вперед. Вот, все. Ну вот и готовы, внимание, на светофор. время. Итак, время у нас Хонда проехала 16 16.7 до а ВАЗик проехал с 18.2 время.